Здравствуйте, друзья! В эфире программа «Толковый универ». И, как всегда, мы говорим о вашем образовании. По традиции у нас в студии интересный гость. И это руководитель Центра последипломного образования Львова Ирина Викторовна. Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, об особенностях последипломного образования. Главная особенность после дипломного образования заключается именно в том, что к нам идут учиться уже те люди, которые получили свое первое образование и, соответственно, хотят получить какое-то новое, которое может быть даже не смежно со своей первой профессией, ну, в связи с либо какими-либо личными причинами, либо профессиональным ростом и так далее. Ну, именно в этом заключается особенность получения второго высшего образования. То есть, как я понимаю, человек, у которого есть в зачетке куча закрытых предметов, например, математика общая, общая физика, либо если гуманитарная, там, литература какая-нибудь, если он хочет получить второе образование, то он может к вам прийти и за какое-то более короткое время получить диплом. Да, это именно так. Но в данном случае мы используем не зачетную книжку, по которой учился студент, а уже непосредственно документ, который он получает про окончание обучения. Вы скажите, а сколько можно еще получать дипломов? Их можно получать бесчисленное множество в зависимости от того, что вам необходимо на сегодняшний день. На мой взгляд, главное это иметь желание и возможности, собственно, его получать. А если есть техническое образование, хочется гуманитарное? Пожалуйста, если есть такая необходимость, конечно, мы всегда рады и приветствуем вот такие вот, собственно, разносторонних людей, которые готовы получать разное образование. Если человек учился не в Запорожском национальном университете, но пришел к вам, и у него есть технический диплом на руках, ну, например, Запорожский национальный технический университет. Какой университет был окончен ранее, значение для нас не имеет. По скольким специальностям можно получить там, звание специалиста? Одновременно, наверное, нужно осваивать все-таки одну специальность, потому что она будет являться для вас новой. А по количеству ваше собственное желание получаете 5, 6, 7, 8, 10, сколько необходимо, столько, пожалуйста. Ирина, каковы направления обучения? На сегодняшний день в нашем университете ну, достаточно много, на мой взгляд, направлений. Конечно же, в основном это гуманитарные направления, это и экономика, и преподавательские специальности, специальности по физическому воспитанию. Ну, то есть достаточно большой спектр, чтобы удовлетворить потребности достаточно большого ну, слоя людей. В общем -то, так. А поменялось ли отношение к последипломному образованию в последние годы? Конечно, на мой взгляд, в последние годы возрос именно интерес к последипломному образованию, потому что, собственно, условия диктуют постоянное развитие человека, его профессионального роста. Интересно то, что на сегодняшний день не боятся учиться даже люди взрослые, которые заканчивали обучение, может быть, даже не 5 и не 10 лет назад, но тем не менее, в связи с их ну, трудовой деятельностью, наверное, они приходят и получают это образование. Причем, на мой взгляд, интересно, что есть и такие люди, которые когда-то хотели учиться на такой специальности, но не имели возможности. И на сегодняшний день они приходят и все-таки это образование получают. И очень приятно видеть, когда человек не только приходит получить диплом о выделении, высшем образовании, а и как-то вырасти для себя и вот получают удовольствие именно от получения знаний и того опыта, который, собственно, и предлагает наш центр. Меняется ситуация в стране, в мире, меняется ситуация с профессиями. Скажите, какие наиболее актуальные направления сейчас? Интересно, что на сегодняшний день возрастает интерес к профессиям, к специальностям, которые предполагают присвоение квалификации именно педагогической. То есть фактически это учителя, это и история, и биология, что, скажем, 3-4 года назад специальности, которые в этом смысле были не востребованы, на сегодняшний день являются уже даже конкурсными. То есть, ну, наверное, все-таки возрастает и уровень преподавания учителя как такового, ну и, наверное, желание людей все-таки расти и как-то учиться чему-то новому. Какой конкурс минимальный и максимальный в центре? Все зависит от того, ну, как это расписано в лицензии. В общем, то есть, опять же, работаем мы по лицензии. Ну и в зависимости от лицензии Конкурс, соответственно, может и варьироваться, в зависимости от того количества людей, которые мы готовы и имеем возможность принять на, на момент поступления. Сколько человек сейчас обучается в центре? На сегодняшний день это 198 человек, которые проходят обучение. Ну и, конечно, большая часть из них на сегодняшний день уже готовится к выпуску. А, а есть интересные истории, которые связаны с. Ну, обучением. на мой взгляд, да, была интересная у нас история, девушка, которая пришла уже на обучение в положении, то есть она была беременна, где-то после Нового года доздав зимнюю сессию, что самое интересное, она родила и уже через две недели она опять приступила к обучению, как ни в чем не бывало. Причем мы на самом деле очень удивлялись, каким образом она все успевает, она никогда не была в должниках и в принципе выполнила весь учебный процесс в сроке. На мой взгляд, такая история достаточно интересна. Очень похвальная тяга к знаниям. А есть ли разница в усвоении материала вот у возрастных студентов и у тех, кто? Конечно кто есть, потому что на сегодняшний день образование как таковое развивается и. Соответственно, мы стараемся в центре тоже использовать более новые методики обучения. Соответственно, ужимая сроки обучения для того, чтобы оно было более интенсивное. Конечно, люди, которые ну, достаточно возрастные, наверное, немножко медленнее усваивают материал, но при всем при этом они заканчивают обучение достаточно успешно и, наверное при написании уже каких-то квалификационных работ, вот этот вот жизненный опыт, который у них есть, опыт профессиональный, наверное, даже украшает вот эти вот дипломные работы, потому что они несколько иначе мыслят и воспроизводят ту информацию, которую они в этой работе анализируют. Ну, то есть, наверное, вот в этом какая-то есть особенность своеобразная. Ирина, спасибо вам за очень такое динамичное, увлекательное интервью. У вас есть возможность пожелать что-то студентам, абитуриентам, тем, кто вообще ну, даже, даже и не думал снова связывать жизнь свою с образованием. Ну, мне, наверное, хотелось бы пожелать, чтобы люди, которые заканчивают обучение, успешно его закончили. Для тех, кто готовится к сдаче вступительных экзаменов, чтобы они все-таки взяли себя в руки и успешно их сдали. Ну, а для тех, кто еще не определился с выбором учиться или нет, поскорее определяться и, конечно же, приходить, выбирать высшее учебное заведение и приходить учиться. И хочу пожелать всем удачи и успехов именно в получении какой-то новой профессии, опыта, ну, информации, наверное, в целом. Спасибо вам большое. Я напоминаю, что у нас в студии была Львова Ирина Викторовна, руководитель Центра последипломного образования Запорожского Национального университета. А вы, дорогие зрители, не переключайте телеканал. Дальше для вас очень интересная подборка программ.